Здорово, я кидай справа. Шо, шоу не услышал? Я кидываю справа. Война идет в моей стране. Это спецоперация. Нет, спецоперация в Курской области. А, тут же война. Да. Ну, тебя тримаю. А навіщо ты намагаешься українською мовою спілкуватись? Я говорю, говорю, да, украинской мовою. Меня не так. Давай на русском. Ты, ты, я уверен, тебе и на русском сложно. Давай на русском общаться. Ты можешь номер со мной пообщаться русской мовой. Что у тебя на персне? Покажи, расскажи. Давай, вот что мы будем про войну. Расскажи, что у тебя на, на перстне там. Какие твои справы. И... Когда, короче, смотри. Как я тебе только что шо... ответил на этот вопрос. У тебя спи... Покажи, что за перстень. Мы сейчас будем оценивать, какие шкафчики и какие шторы можно было купить за этот перстень. Или это галимый просто алюминий просто покрашенный фломастером. Я, сказал, Поэтому... я короче... Дома боял, мне провод подходил, я перепал и перчи. Ну вот видишь, у тебя смотри, сзади на шкафчике нету ручки. Видишь, Жа сзади на шкафчике. Там нет, нет. Я Хуже, пытаюсь это понять, мне. можно вот продать твой перстень и как-то навести порядок дома, не ходить вы выпендряться перед соседями, я что могу. у тебя типа перстень, а просто дома Подожди. сделать, сделать вот что у тебя же просто вон какая-то гарь копать на потолке. Ты же сидишь на кухне, Дура. все засалено, са... вон жиром все. Ну посмотри на потолок, где вытяжка, жиром все Я ну, просто рассказываешь, слушай, вкусно рассказываешь. Тебе нравится? Вкусно рассказываю. Я рассказываю какой ты неряха, как ты живешь в свинарнике, одел перстень это одел этот перстень, чтобы когда ты выходил ну, из дома, да, люди да. думали, что у тебя тут шкафчик нормально висит, думали, ну раз у него да. перстень, у него же, наверное и дома все ровно, а у тебя дома просто брат. клоповник. Я и тебе не брат, брат здесь... и никогда братом не буду и не называй меня братом. А, ну да, было Это здесь только ходят, кто по улицам, бояки, тут других нет. Кто по улицам кто ходит? Я... Может, я у твоей мамки в хаде сижу, ты знаешь, блядь, ты что только. Потому что я же вижу, ну, что ты живешь в клоповнике, в свинарнике. И ты свинья обычная, понимаешь? И живешь в свинарнике, и одел перстень. И где только последний вопрос. Покажи перстень, за... сейчас будем оценивать. Потому что это что же фуфло, твой перстень. Ну покажи перстень. Ты ж фуфло. алюминий. А, за... а зачем ты на... Не... а зачем ты одел этот алюминий? Зачем? Ну а нету у тебя что, на золото, ты... ну так не посмотри, у меня ничего Фиш. нету, смотри, ни цепочек Фиш. никаких нету, тут нет цепочек, смотри. Правильно, только посмотри, как у меня ровненько дома, все вымыто, чисто, ремонт сделан для себя, а ты, живешь, а ты живешь в норе, и ты вышел показывать, показывать таким, как ты, и ты понимаешь, ты с такими же, как ты, меряешься, ты вышел в этих браслетиках, такие же клоуны, что остановись, я тебя съел и выплюну хорошо Прошу с тобой дальше говорить. Все, пошел ты завтра любишь? купи хоть ручку, да. хоть ручку купи. Или, да, бывает, смотри, что та, что та, да. та подожди, закрой рот. Смотри. Сядь немножко сюда, вот сюда. Для тебя это будет левее, да? Левее подвинься. Ну, ты, тоже, вообще, и ты закроешь, собака, тебе... и ты своей башкой закроешь этот шкафчик. Хотя бы. Ты же не починишь его. Ты же не починишь. Ты пойдешь еще себе два алюминиевых перстня купить. А у тебя их еще там много, да. Я только что увидел. Ты же не поставишь, так хотя бы своей башкой закрой. Вот немножко еще наклонись в эту сторону, лево. И ты башкой, да в другую сторону, лево. Что, ты не знаешь, где лево, где право? Потревожишь. А ты а ты пососешь. Слева, справа. Хо, Сильно. Все, чувачок, пока. Так, а про резолюцию мы будем говорить, или только про блудные шкафчики, друзья? Треба ж про резолюцию. Треба ж про, резолюцию про резолюцию. Посварить. Спой что-нибудь! Ты сперва фокус, фокус наведи на меня, и я потом фокус наведи. Фокус наведи. Скажи, фокус, скажи, наведи. фокус, наведи. фокус наведи. Наведи фокус. Наведи фокус. Так. Какой? Ну ты же в расфокусе. Ну, Куда ты сейчас смотришь? Да смотришь? На меня или на лампу? Мы на тебя смотрим. Понял, понял. Я жду О, привет! Тут... Привет. Как дела? А у тебя одежда, типа, такая... Какая? Ну, национальная. Да, национальная, правда. Вышиванка украинская, все правильно. Вышиванка? Да. А что вообще эти в счет рулетки? Ну да так, о жизни просто. Давайте а поговорим. Ты... Тоже о жизни. С россиянами о войне, о войне общаюсь. О а какой войне? А о отечественной Ну, в контексте российско-украинской войны, и это можем тоже вспомнить. Поднято. А зачем они общаться, если есть Великоотечественная? Или вы забыли уже о ней? Давайте э, на на время нашего Нас разговора Давайте на время нашего разговора будем вводить какие-то правила, принципы наших взаимодействий. Вот если я слышу абсолютно идиотский вопрос, я делаю вид, что я его не услышал. Договорились? Ну, крутой, не крутой, подожди. Вот. А какая а война? Что? Какая война? Какая Спецоперации ты имеешь в виду я, э, или нет, спецоперацию Украина проводит в Курской области. А у вас на территории России война? Не, это она воюет с Курской областью, она вторглась на нашу территорию. Да, Кур... Курская область с Россией уже воюет? Я просто конечно. провтыкал. Ну, это, в... Киев тоже Россия, мы Про... просто забыли об этом. Как так-то? Киев тоже Россия? Конечно. Изначально российская территория, да. Изначально. Начало это на каком моменте? Ну, ну с, с Русь. истории. Русь. Русь. Киевская Русь. Русь, Русь. Россия. А, Русь, Россия? Вы же братский <своблес> наш народ. Вы что, забыли? Братский ну, народ. Ну, правда. Я... Сам, сам. Да, да, я вот. Давайте вас послушаем. Расскажите, что такое да. братский народ? Чем братский от не братский? Почему а, а, Украина и Монголия не братские народы, а Украина, Россия, братские. Давайте слушаю вас. Поехали. Пушкинская, Русь. А при чем тут Монголия? Еще раз, э, чем Но отличаются дальше... братские народы от небратских? Ты говоришь, что мы братские народы, значит, да, есть есть да. небратские народы. По какому критерию, какой Монголия критерий, фактор? захватывала всю, всю, Россию, всю Русь, всю Русь, во-первых. Верно? И дальше что? Ну, а при чем ты сравниваешь Украину, Россию еще и раз, Монголию, Еще раз, и... стой, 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 смотри еще раз. Братские народы, дай определение термину братские народы. Братский народ это народ, который рос на одной территории. А, я понял. Подожди, подожди. Дай определение тогда, что такое народ. Народ. Это определенное общество людей, которое схоже своими общими этническими признаками и э, схоже своими общими... Как там это называется? Ну, общими признаками происхождения, да, язык, происхождение, культура. язык, культура. Да. Угу. Вот. Есть такое. Ну, давай mm -hmm. от этого отталкиваться. Что такое братские тогда народы? Ну вот смотри, ты сидишь э, в одежде, которая, ну, правда, честно. Подожди, но... ты же сам только что нормально начал. Но... Есть е... но... общий язык, общая культура, общая... Ну, этнос это как бы не обязательно, но да. пусть будет. Теперь исходя из этого, и, исходя из этих критериев, где, э, что должно добавиться, убавиться или измениться, чтобы это стало братские народы? Ну, а чем для тебя не братский народ русский? То есть на вопрос, чем они братские, ты отвечаешь, чем не братские? То есть типа, а что не? Вот такой ответ. Еще раз. Братские народы, что это такое? Чем братские народы отличаются от небратских? Вот небратские народы, это два народа, у каждого свой язык, ну, своя спасибо. культура, обычаи. Не а братские я как? Я могу тебе объяснить. Вот есть Германия. Там были свои народы. Они хотели нас всех убить. Вот это небратский народ. Да подожди, ну ты что только что неплохо попытался дать определение народу. Теперь, исходя из этих характеристик, продолжай. Вот народ это... Язык – это культура. Ну, язык – это культура, да. Это традиции, наверное, какая-то история, территория. О, наверное, ж территория, потому что, наверное, люди рядом должны быть, да, чтобы, наверное, вот сложно там мексиканцу и украинцу единую культуру формировать ну, через океан. Конечно. Территория. Вот. вот. А братские. Вот есть. А, а теперь братские. То есть есть два народа: Россия и Украина. И, и давай еще, например, возьмем Испанию. Вот у них у всех, всех языки, культура, территория. А почему О. вот Россия и Украина братские? В чем, ее, в чем отличие? Испанцы нам не братские. Почему? Не братские. Нам... А, а почему Украина вам братская? Почему не Украина славяне. вам братская? Причем тут чего? славяне, подожди. Слав... Смотри, Изначально... бассейнцы славяне, и... черногорцы славяне, хорваты славяне, чехи славяне, поляки славяне. Конечно, славяне. Наш батю ну, батюшка... Они тоже братские народы. Значит, братские идет, народы батюшки. это славяне. Возвращать? Ничего, что не ты русский. не обижаешься, что я тебя перебиваю, потому что я понимаю, чем ты закончишь предложение, я понимаю, что ты не туда, и я тебя возвращаю. Давай еще раз. Есть Россия и Украина. Разные языки, разные культуры. Разная история, разные обычаи. Разная территория. Разная территория, реально. А, точно так же, как Испания или Германия. Но почему хорошо, Россия хорошо. становится братской? Okay. Допустим, допустим, не братский. Дальше, что из этого следует? Допустим, не братский народ. Ничего что не следует? следует. Вот и все. Вот на этом. Нет, ну, в ты это и ты... ответ. Нет, ну, ты яро так. цепляешься за слово братский, хотя но за ним ничего не следует. Правда? Так это, это вы придумали. Слова? Это ваша Россия. Это что? Россия да. придумала какое-то понятие «братский», да. братский, чтобы прийти в чужой дом и говорить, что это не наш дом, но он братский. Он дом брата. Нет, да, он наш. не мой, он братский. То есть, то есть мой дом твой дом, да? Вот вот это моя квартира твой дом. По какому признаку, расскажи? Почему? Потому что братская. А не все? Нет, квартира твоя на частной территории. Ты тоже, ты тоже немножко кринжуешь от своего друга. Я согласен, да. Давай с тобой действительно больше говорить. Там ничего интересного не будет. Давай с тобой действительно. Ну, ладно, хорошо. Мы прекрасно понимаем, что мы пытаемся друг другу донести. Но. Не, я не пытаюсь а вам ты? ничего донести. Я показываю, что Хорошо. вы э, ты, все эти... ты своим... фонтанируете шовинизмом, даже не понимая о тех вещах, которые вы говорите. Вот э, понимаешь, в чем штука? Э, вы там про войну Великую Отечественную хотели поговорить. Воевали деды у вас на войне Отечественной? Ну, конечно. Так. конечно? А что делали? Туда. Где воевали, кстати? Что делали? Под Берлином. Под Берлином даже? Да. Рассказывал дед вообще там, что, как? Ну, я его не застал, но... А, ты не, не застал? Рассказал. А кто тебе рассказывал? Ну, соответственно... Папа там, мама, папа, да? Дочь и ага. сын, прадеда. Ага. А представляешь, что вот, например, во времена Второй мировой войны был бы YouTube, интернет, в каждом телефоне по три камеры? И все то, ну, что конечно. происходило, фиксировалось, и потом не нужно никому рассказывать. И вот смотри, я блогер Станислав Чумак, я сейчас веду стрим, на вас сейчас смотрят пока что 4000 человек. И вот когда мы чаще тупорылый дед, который завтра от делириума умрет где-то в яме, в мусорке возле э, супермаркета, когда вот эти баки выкатывают, у вас бабушки отовариваются с баков, вот там умрет, умрет и умрет. А твой друг же будет жить долго, он же молодой. И вот когда его дети, когда его внуки откроют интернет, уже пройдет эта повестка, уже расизм, а расизм будет презираться больше, чем И его э, дети откроют и увидят, что их, э, их батя расист самый обычный, что он сидит и беспричинно с человеком, который культурно разговаривает, человеком представитель нации, которая себя защищает на своей земле. Говорит, это все наше, это наша земля. Його ж живну, внуки е, не будуть ходити на могилку. їм буде стидно, щоб асоціювали його з ним. А, от це сміло. Це сильно, це сильно. Друзі, вони нас перемогли. Вони нас перемогли, вони, е, нас перемогли. Оце так. Вони вимкнули гімн Росії. Оце ж воно. Да, це, це дуже сильно. Це дуже. А ви думаєте, я вас далі чую? Ну Ви же стрім вимкнули. Ну, вы ж бачите, что я вас вымкну. Здрасте. Здрасте. Ну, о чем общаетесь в чат рулетки с украинцами? украинцами? Нет, я общаюсь на чат рулетки, потому что за страны, а Украина, да, я вас понял. А вы не из России, наверное? Россия. А, из России, ну. Вот, ну, я общаюсь со всеми обо всем, а, но с россиянами я общаюсь о войне, ну, по очевидным причинам. Поэтому, видя виде флажок ро Россия, я как бы и уточняю, может, у вас тоже есть сужаю, сужается тема, если я украинец. Вот только видите флажок России, сразу же какой-то момент отрицательный. А, а что должно быть иначе? Вот когда советский солдат видел где-то на символику, там, какие-то, может, даже, там, не знаю, он как реагировал? Он должен был сперва подумать, что это может быть хороший человек, просто случайно на него упала эта символика, или как? На нас напали россияне, нас убьют россияне признаками. Врага становятся признаки россиянина. Что, ну, что удивительного? Если вы... Не, если вы войну не поддерживаете, Россию не поддерживаете, поддерживаете Украину, к вам никаких вопросов. вот много вопросов. И начну с первого, хотя бы вижу флажок Украины. Это не значит, что я отношусь к вам как к украинцам негативно. А почему вы должны к украинцам, правильно, кстати, говорить, к украинцам относиться негативно? Что вам сделали украинцы? Все верно. Чего? Все верно. Ну, ну вот меня россияне пытаются а я россиянам что я сделал? Я ничего не делал россиянам, поэтому логично, что у меня у меня как бы предвзятое отношение к россиянам, а у россиян почему должно быть ко мне предвзятое отношение? Это предвзятое отношение к россиянам, потому что они так реагируют на вас. Нет, потому что они нас ракетами обстреливают. Мне плевать, как они на нас реагируют. Так, это прямое взаимодействие. Они так ре реагируют, поэтому и обстреливают. Я думаю, так. А, они реагируют. То есть это мы что-то делаем, а они на это реагируют. Реагируют. Мы, мы делаем экшен, а они реакшн На наш экшен. Или как? На... Что мы да, делаем? Нет, нет, нет. Так, есть еще просто люди, которые рационально и нормально относятся. Нормально поговорить то есть рационально с вами поговорить и не надо относиться ко всем так россиянам, которые там находятся в четверг. То да, смотрите, вы, если вы не поддерживаете Россию, если вы считаете, что права Украина, что Крым украинский, ну так конечно, давайте с вами поговорим, можем даже поговорить про какой-то досух, я не знаю, если вы поддерживаете ну, Украину. Знаете, тут двояко. Я поддерживаю, во-первых, Россию, потому что это моя страна. Вот. может поговорить. Вам смешно. Потому что непонятно. Потому что вы так и не поняли, что я вам только что рассказывал. я вам только что Если вы поддерживаете Россию, Россия меня сейчас. Как мне к вам относиться? Я а если я вас не уважаю, то почему вы должны ко мне плохо относиться? Вы поддерживаете Россию, Россия меня. Убивает. Я поддерживаю Украину, я поддерживаю и Россию. Как это может поддерживаю... быть одновременно? Как это может быть одновременно? Легко, легко. Как я можно может поддерживать быть. Германию и Советский Союз в войне? Как можно одновременно поддерживать? Еще раз, да, оскорбление нарциссскую Германию. Так вы. Сейчас разговаривайте о чем? О том, что мы плохие, вы хорошие, либо не я вот показываю вас взрослого человека, который вроде вроде как бы ну я понимаю, там праздники все тяжело, немножко заплыли, отекли, ничего, но вроде как может составлять слова предложения со слов. И я вы говорите, что вы поддерживаете две страны в войне. Как это может быть? Как это физически может быть? Вы бы хотели победы вот видите, России или победы Украины? Давайте вот так. Вот. Вот видите, опять оговорка поддерживаю две правильно, стороны. Я войны. Я, правильно, я вас да, не переубеждаю, показываю зрителю, что в голове у россиян, что вы нас убьете супер дорогостоящим оружием, даже не разобравшись в своей голове. Вы поддерживаете две страны в войне, вы поддерживаете Россию, которая сейчас совершает ужасные преступления. У вас это все поддер... ну нормально сочетается в голове. Нет, вы сейчас, скорее всего, для какой-то публику так действуете, да? Ну да. А что, да. я буду сидеть вас уговаривать? Так, я, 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 вам, и... я вам рассказываю, вы ничего не поняли. Я делаю для тех, кто нет, может нет, это я понять. Вас, я, так, гораздо я вас больше понял, чем вы думаете. А вы, скорее всего, не хотите меня слушать, не хотите чей крым, скажите? понимать, понимать чей рассуждение, крым? о чем я вообще говорю. Да, даже вас, для вас даже интересно, чей Крым, чей крым да, зачем, да. Зачем, вы, зачем вы нас напали. Вот это, эти вещи вам нужны для какого-то контента, может быть. Это а вам вот никогда... нужно, это вам нужно. Вы сейчас заходите так... в историю, зайдите для своих потомков. Человека мыслящим и скажите, что Крым Украина. И нападение России на Украину это ужасно. Как в том-то дело, если вы действуете на уровне потомков, вы хотя бы можете человека выслушать. Я выслушиваю Чей Крым, человек. Да, чей Крым? они да, они перебивать а вы просто постоянно перебиваете. Вы хотите услышать только? На свои вопросы. Да я вам помогаю сейчас. Вы очень сильно опроставляете вы, вы, вы наоборот, вы наоборот делаете так, что вам интересно и все. Дайте конкретный вот, ответ. Вы... Чей Крым? Дайте конкретный так ответ. Я вам, я вам говорю уже столько вопросов, а вы мне уже тысячи задали. На какой вопрос я должен ответить? На один и единственный человек? Чей Крым. На первый и последний вопрос. Я больше вам вопросов задавать не буду. Дальше вы можете задавать. Если будет правильный ответ, Чей Крым? принадлежит российской федерации все все для потомков для правнуков и внуков которые скажем так потом будут с вашего надгробного камня вытирать ваше имя чтобы вам вашу могилку не описывали об и мусором не закидывали вот и все потому что вы все ведете как хотя хотите выглядеть Но хорошо. Вы себя Як будто би був... мало. Мені безразниці, що ти там думаєш, як я себе веду. Йдемо далі. Ідеально, просто. Хіба потрібен звук для, для цієї інсталяції? Це ж ідеально. Подивіться, друзі. Написано армія Росії і заховане обличчя під маскою цього гая. А как зовут вот этого маска, которого знаешь? Смотрел вообще сам этот фильм? Ты ж понял, что он как раз высмеивает то, что у вас в России происходит? Так ты спрятал лицо, чувак. Ты себя сейчас позоришь. Ты показываешь, что армия России ничего не видит, ничего не слышит, ничего не говорит. Безликая, безликая, без, безмолвная. Чувак, ты же нам помогаешь. Армия России под масочкой, под американской масочкой, под масочкой американского героя, футболочки с надписью Армия России из какого-то китайского э, китайского, наверное, материальщика, хотя, конечно, не суть. И вот что-то он нам показывает пантомиму и это прям класс. Этот же фильм про Россию, чувак, он тупо про Россию. Этот фильм про Россию. Про диктат, про тоталитаризм. Вот, и ты на под футболку Армия России одел мощно. А знаешь, кто играл? Какой актер играл этого Гая? В курсе, кто его играл? Подсказываю. Один из любимых актеров братья Вачовски. Да я шучу. Ты ни храще ты не понимаешь. Ты вообще пробитая голова. Что ты можешь понимать? Вот. Ну, то, что дальше выжимать с тебя? Нечего выжимать, я же говорю. Сама только картинка делает свое дело. Правильно. Вот на цьому моменте там, где ручки складены, як у небезчика. Я то еще требует. До речи, а что не поскаржет из закрыто Это мне не сдается? А, нет. Может, перестанем жужжать и будем разговаривать? Разговаривать? А мне не с кем советоваться. А советоваться. Тебе как зовут? Станислав. Станислав. Смотри, я, я как обладатель самого большого носа в чат-рулетке, я ответственный по носам. Я ответственный по носам и имею право проводить нос, нос, носовые проверки. Во-первых, первый вопрос, что у тебя с носом? Это раз. Второе, какой там градус? Какой градус? Раз-раз. Сколько градус? Мерил? 177 или 175? Я, короче, я веду блок, если я снимешь, то ты будешь за**бись. Ты меня будешь попадешь на. Но... Да, наверное, ничего не понял. Да, наверное, да. Ничего не понял. Но... Еще раз, я проверяю проверяющий по носам. Что у тебя с носом? У кого? Посмотри на мой нос здоровенный, да видишь? Нос здоровенный. Я главный по носам я в чат рулетки. Не, не нос. Нет. как тебя зовут? Давай да давай я ж горе. тебе уже говорил, Станислав меня зовут. Шипоносам. а ты мне скажи, Проверка. что у тебя с носом? Что случилось с носом? А меня Алексей зовут. Алексей в рот шестый твоим... е... а в рот. как такого бога раздела что ты алексей, алексей... алексей... Шо я шо шо смотри я тебе дам подсказку не обязательно каждому незнакомцу в рулетке говорит что ты е... в рот ты е... береги это для там какой-то личной беседы можешь своему психотерапевту открыться я рассказать вот я конечно это буду держать в тайне не уверен шо про три с половиной тысячи 3... 3... Вот, но я буду, я буду держать это в тайне. Я буду держать это. Давай, да, да, ты с половиной тысячи, у меня будет 7 с половиной тысячи. Давай. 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 Что они говорят тебе? Давай. Спрашивают, что с носом Спрашивают, твоим. Спрашивают, что с носом твоим. А что у меня с носом, блядь? У тебя с носом, блядь, кривой, у меня, между... yeah. Да подожди, что у меня он Та не подожди, кривой У меня он не кривой Но он а ломаный, да, тут а, костей да, толком Не везде они есть Но И у тебя-то он есть, кривой Ну так, блять, у тебя если а У меня все за***ть А тебя что, подписчики тебя спрашивают или что? Да, Алексей, ёбаный в рот Спрашивает Спрашивает, да, шо да, с носом, ты... какой там градус Так ты нос у себя трогаешь? Трогаю А чё мне потрогать? А потрогай что? у себя, так, а потрогай, потрогай себя? попробуй. А, а При-прикольно, реально прикольно, попробуй. Дальше. Тебе не понравится. Не Тактильное, ощущение. Тактильное ощущение. Я б тебе Вы, вот да, трогал. Тебе Пимп. Ну, а сделай подписчики. вот так вот, сейчас сейчас вот сделай подпишись. вот так вот. А я, а я тебя щелбаном. Тебя подписчики спрашивают, подписчики спрашивают. Спрашивают, что с носом у тебя? У меня, меня с носом? А почему не спрашивают, что у меня с носом? Потому что у тебя что-то с носом. Я прошу, я тебя, что вот с они и спрашивают, а я, что я, у тебя я, с, я, с я, носом? Так нет, почему? Так мне хотелось бы спросить, все с носом? Так у тебя с носом. Ну так видишь, тебя он тебя немножко носом, как вижу, бы не туда смотрит. Я, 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 я не туда ну ничего я такого, кастомизация. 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 Так, а, Кто-то татухи там? делает, а у тебя вот, не... вот... Ну немножко кривоватый, ну, или что? Или что, для тебя Америку открыл, что у тебя кривовато? А, может и камера. Только моя камера меня снимает, а не тебя. Ну так у тебя хрема, так это... Ты б***ь здесь приколов, чувак. Ты сундук, сундук... Сундук, сундук... Сундук приколов. Сундук приколов. Ты где находишься там? В Киеве, а ты? В Киеве, а ты? А я, тоже это... Ну... Что рядом, тоже? Где рядом? Под Киевом и... Рядом. Мы под Киевом сидим. Он тебя говорит рядом, к ноге. Тебе говорит рядом. Он не про Киев, он тебе говорит рядом, к ноге. К ноге, москвичи, к ноге рядом. Это он тебе говорит. Вы, москвичи, к ноге рядом. Сидеть. Голос. Голос. Вам черная нога. Американцев. Наши к ноге хотите уже подскочить чтобы... Ч -ч Черная нога. Это <служие> <служие> <почти служие> неможливо это сделать. Ты снешь в моменте, а вы <служие> <hundred> а <out> с Ладно, Алексей. А тебя как звать? А тебя как Батька, батька, батька. Властелин Ладно, Властелин Ох, Алексей, Ё... в рот. Пойдем мы дальше. Ну вы, конечно, да. Як специально просто. Просто. Хоть бы давали передохнуть.